Есть зубастая. О, плохо зацепилась. Хорошо зацепили. Хорошо. Давай, поднимай. Нет. Нормально. Опа, вот так, я же говорю, плохо. Хорошо. Молодец, хоть это цеплять не надо. Да, вот так вот. Вот так вот. У нас уже они туда не лезут, Слава. Они оттуда уже выскакивают сюда, ко мне. Вон, друзья, какая красивая картина. Ведерочка как минимум. Опа, смотри, Слава. Да. На вертикалку ударила. Я пока тут, блин, понимаешь, Смотри, как красиво ударила на вертикалку. работаю, блин. Вон, стандарт. Русский размер. Ну давай. Янцекаден. У меня просто вертикально вот так вот стояла, и она хлопнула, блин. У меня чуть, вон, руку порезала. Что не понял? О, трава была. Жалко. Че, руку чуть не порезала? Ну, что-то вон кровь пошла. Или тройником ударила, или что, не понял. Я говорю, эти резинки работают хорошо, блин, только щучку надо найти. В принципе. Работают. А? Здесь у вас работают. Резинки-то? Ну, говорю, здесь у вас работают. А что, у вас не работают? Ну, это американское говно у нас, которое не работает. Ну, Опа, о, это килограмм. Это килограмм. Сделаем из него 2. Ну, давай. Вот тоже хорошенечко. Ну, так, слабенько. Это килограмм. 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 Янцекаден. Не забываем говорить Янцекаден. Ну да, когда ловим. Янцекаден. Дать тебе такую резину? Нет. Не хочешь? Нет. Не изменяешь воблеру? Ну, у меня воблер хорошо работает. Что? Ты же сам видишь, работает. Неплохо. Красота. Да. Чуть-чуть. Я последний раз так ловил с Иваном Григорьевичем только лет 10 назад, наверное, здесь. Когда, помнишь, рассказывал, садок кидали, садок продырявился, и вся щука вышла. И потом мы в лодку кидали, и где-то еще столько же накидали, наверное. Сначала полный садок отпустили, блин. А потом еще столько же накидали ведро, наверное. Опа, наверное, мы, перепутаем сейчас, да нет? Нет. Давненько я уж такого... с племянниками еще как-то, нормально. Вот при ветре тоже заметил ветер. Ну, тогда еще ветер сильнее был, северный ветер, и волна большая была. Волна была просто огромная. А сейчас ветер как-то идет, он вверху, да, в верхнем слое. Вот по деревьям сильный, а по воде чисто это, как говорится, завихрение такое. То слева, то справа. Не поймешь. Но это, наверное, тепло идет. Завтра по прогнозу вроде бы опять тепло. У нас, как и последний день, мы сегодня отрываемся по рыбе. Ну, а так оно и должно быть. То, что не доловили за эти 7 дней, за неделю. 8. Ну, сегодня 8-й день. Ну да. Ну да, сегодня не считаем. То, что за неделю не доловили, ловим сегодня. Сегодня тоже нас на испытание взяло, вот. Намочило полностью, считай. Да. Идите домой, сушитесь. Нет, мы Решили остаться. остались сырые, напрочь, полностью промокшие. И вот такой результат. И воздалось нам за это, за терпение. Рыбалка это, как говорится... Смотри, сейчас вон идет. Вот, может, скоро потом будет в сухую рыбалка не бывает. А там-то... Не, смотри, как облака быстро идут, да? Это фронт, это получается там север, если... Запад, восток. Восточный ветер, получается, основной, да, идет у нас? Облака идут с востока. С запада солнце садится, значит там запад, куда садится. Слышимость, конечно, наверное, ни хрена не слышно, но что теперь, я не могу ничего поделать. Главное, смотрите, господа. Да. Главное, смотрите. Да. Да.
мама мне про любые обманы и напрасно тратила слова. Молодец, рыбка, блин. Лежала 8 лет. Какой 8? 18 лет, наверное, блин. Достал и смотри, накосила сколько, да? А? Не понял. Резинки? Куда? Помойку? Ты в следующий раз мне выкидывай, блин, не помойку. Все, уж сейчас я уж выкидывать не буду больше. Зачем мне нужны? Если они у нас в каре не работают. Так, они, видишь, ты же видишь, работают. Это день на день не приходится. Вот, про что я тебе и говорю. А зачем выкидывать, если они уже куплены? Так сейчас уже не куплены. Нет, Что, ты говоришь, нет никого. что реально взял и выкинул, а что они тебе же мешали это? Да. Жить мешали? Конечно. Все. Надо менять это. Чего, рыбку? Нет, разломали карабин. Ладно, сейчас поменяем. Так, поставил, друзья, вот такую щуку нашел для пробы. Правда, у меня работала лет 10 назад розовая. Это зеленая. Ух ты, это не для этой удочки. Слишком тяжелая. Ладно, покидаем. Наоборот, она слишком тяжелая, кидать даже неудобно. И тонет. Нет. Да, тонет. Лучше, наверное, все-таки. Ух ты. Бум. Вот на эту дуру мы ловили. Ладно, 5 раз кину. О, что-то есть. Что-то Славка поймал. Не знаю, что. Что, тяжелая? Да фиг знает. Щука. Ух ты. Ящик, сука. Ух ты. Хватит. Вот, блин. Не сказал сачок давай, блин. А тут я знаю, кто там такая была. Да хоть бы сказал сачок. Сачок. О, это флешка тормозит. Опять, наверное, будут глюки за звуком. В общем, друзья, у меня закончилась уже вторая карта памяти. На 128 гигов. И на 64 вроде бы гига закончилась. 2 карты памяти за неделю уже заполнились. Вот нашел 16-гиговую какую-то, но она, походу, какая-то не скоростная. Скорее всего, будут задержки в звуке опять или еще что-нибудь. Но посмотрим. Посмотрим. Может, что-нибудь да получится. Рыбалка продолжается. Потихоньку дергаем щук. В основном это щука. Вот она. Больше ведра, наверное. Точно 20-ка. Точно, наверное, уже есть. Да, наверное. Я так думаю. Около того. В общем, суточный рекорд побили. За неделю, что мы рыбачили, за сутки столько не ловили, это точно. Сегодня, Энцкаден, удача была на нашей стороне. Нас не испугала ни гроза, ни проливной дождь, что мы намокли. Нашли мы свою щуку все-таки. То есть щука нашла нас, то есть попали на клев. Ветрище. Вот опять тучи. Щучка, наверное. Да, вот она. Да, попробуй поднять. Тихо будь. О, спад хороший. Вот здесь вот обычно вот так не успел, блин. Вот так вертикально играешь, вот такой фигне. И обычно здесь бывает щука. Сейчас, если не хапнет, попробую. Вот так вот вертикально раз. Вот так вот раз. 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 Они бывают потом бац. Но сегодня вертикально пару раз мне попадало тоже. Вообще даже не играл толком. Все, я тут не кидаю. Мелко, да? Да, я тут
тут не будет работать. Ну я же говорил, что там дальше мелко будет. Ну давай туда валим. Почему? Тут в траве есть щука. Я траву не кидаю. Да пофиг, что мелко. Вон туда кидай. Кидай. Щука-то есть. Есть он. Вот так. Ох, опять удар. Удару. До удара. А у меня что? У меня рыба, походу, нет? Или что это? Да, ёшкин. Вот она. Да все уже на месте. На месте, не режь мне руку, ёшкин кот. Вот она, наверное, была. К тебе приперлась. Ух ты! Всплеск был. Прямо здесь офигенно. Вот здесь. Вот такие вот средние щучки. Значит, он был. Приятного размера. С соплями все у меня уже засопливили. Ой, как холодно. Бррр. Вода-то теплая, а ветер холодный. Где всплеск был? Не достанем до туда. Уже около него. Я туда хотел, что ты кидаешь. Один. Так, друзья, время уже 9:30 или сколько там? 21:56. 21:56. Это 10 часов. Поклевки немного успокоились. Начало реже поклевывать. И мы, наверное, решили, что на сегодня хватит. Надо еще это все чистить, засолить и ехать в дом согреваться. Так что делаю последний заброс и все. Вот он, последний заброс. Независимо от того, попадет что, не попадет, сворачиваемся, сматываем удочки и едем на дамбу чистить рыбу. Надо еще с ручья взять канистру, чтобы завтра сюда не возвращаться. Завтра у нас день выезда. Все, хорош. Спасибо и на этом. Все было просто замечательно. Все было просто здорово. Такой рыбалки у нас давненько уже не было, а? Пускай малявок. Малявки, да. Они живые, пускай плавают. Идите гуляйте. Повезло им. Вам повезло, да. Вы сегодня не понадобились. О, пошли. Сами не знают от счастья. А вот у нас такой улов, друзья. Это задний отсек, весь забит щукой. Ну, несколько окуней. Мне кажется, щук даже больше, чем окуней. Вон даже какие экземпляры есть красивые. Ну, в основном такая средненькая щучка. Нормально, я считаю, да? Спасибо, река Печора, за рыбку. Поехали мы. Ну, с Богом. Так, друзья, вот мы приехали на дамбу чистить рыбу. Посчитали ровно 30 щук. 30 щук вот стало у нас почти 20-литровое ведро полностью. И тут 10-20, около 30 окуней и один язь еще. Я считаю, это классный результат одного дня. Плюс еще это после обеда только все, да? Нормально вообще, здорово. Все, нагружаемся и начинаем чистить рыбу. Так, друзья, нашел еще одну щуку. Получается 31 щука, 35 окуней и один язь. Вот такой вот улов у нас после обеда.
Я считаю, Целое ведро. ведро 20-литровое полное. Нормально? Ты рад? Как я рад, как я рад. Все. Ну а теперь самое приятное. Самое... А теперь самое приятное. Чистка рыбы. Ну ничего. Руки как у дедульки стали уже. Своим трудом. А сегодня она точно трудовая. После такого ливня, то что сырые и, блин, не ушли, не убежали и кидали. Все, приступаем. Время. Подожди. У меня уже 45-45 пока. Но это не время. Время 23:51. Вот так вот, 12 часов. А мы только закончили чистку рыбы. Почистили, посолили. Вот так вот, двадцатки нет. Ну, килограмм 17, я думаю, будет. И взяли сразу канистру, чтобы завтра уже не отвлекаться. Ночь прохладная, рыбе до завтра ничего не будет. Завтра, чтобы прямым ходом уже ехать домой. Замерзли, дубу дали конкретно. По ощущениям +3, +4, не больше. Надо теперь ехать быстренько в деревенский дом и топить печку, греться. Иначе можно заболеть. Спасибо, матушка Печора. Спасибо, да. За гостеприимство. До свидания, дамба. С Богом. Главное, как вчера на дамбу не врюхаться, блин. Я вот так вот поехал, конечно, блин. Надо вот так объехать дамбу. Видишь, когда ветра нету, видно, вот когда сплошная рябь, не видно ничего, блин. Как-то я вижу, вот она дамба. Это еще можно сказать, что нормально, блин. Как тот раз было. Но уже приятного мало. Вот боком, когда встаешь, и можешь перевернуть. Вот видишь? Надо чувствовать волну против так наискосок, если резко, если повернешь, может дырк. Не ругайся, да. Ну, тебе сказали спасибо. Вот он же видно. Здесь уже доедем, наверное. Не утонем мелко. Друзья, наконец-то мы в избе. Наконец-то тепло. Растопили печку. Но мы опять же посолили всю рыбу. Совершенно забыли про то, что не оставили пожарить. Вот головы и хвосты, то, что сегодня порезали на жарку, вот это жарим. Осталось у нас еще уха, пол кастрюли, паштет, консервы и немножко пенного напитка. В общем, друзья, садимся ужинать, согреваемся. Немножко перекусим, ну а потом посмотрим, может быть еще пожарим картошку, да? Сегодня? Ну посмотрим. Да, нам-то что? Как настроение? Настроение? Да. Вот, ну усталость. Усталость, но настроение вот такое. Рыбалка как? О, видали, вот, ребят, видите, не бреем, нету, нечем бриться, мы заросли. А у меня нормально все. Вообще, как
Как попка у младенца. Да, вот так вот. Вообще другое. Скоро будем это. Ну да, ужас. Ужас, да? Ужас. Ладно, садимся. Это кушать. нормальный ужас. Это рыбацкий ужас. Это хороший ужас. Как холодно на улице. Сколько градусов такой? Я думаю, градусов 7. 6. Если получится. Ой, глоточек пивка. Ой, хорошо так. Когда? Будем. Будем. Сегодня бессонница мучить точно не будет. Подходит к концу, друзья, наша рыбалка. Она была всякой. Приехали, была жаркая погода. Мы загорали. Купались. Славка купался, я не купался, потому что я небольшой любитель. Так, когда вода теплая, могу побарахтаться возле берега. +2. Сейчас смотрим прогноз погоды. +6, где-то +2. А внизу? Это вероятность осадков. А. Так, 0 часов +6 градусов показывает, 26. 3 часа будет уже +5 градусов, вы понимаете? +5 градусов. Это при северном ветре. Ветер 6,3 метра в секунду. Северный ветер. Так, воскресенье у нас заканчивается. А завтра будет +7, +16. Не жарко будет. Послезавтра +8, +12 понедельник. Вторник +16, +18. В среду +17, 23. Только в четверг потеплеет, считай, 21, 26. А завтра это, как его? Завтра? Осадки? Ну, пишет, что нет осадков завтра. +7, +16 градусов. Вот такое вот у нас лето. Но когда мы приехали, мы успели позагорать, успели погреться. Рыбалка тоже была всякой. Как-то не клевала, как-то мы искали и хариуса, искали и ту же щуку, и пытались, искали способы. Дня два мешала погода, то сильный ветер, то дождь. Из-за дождя мы потеряли 2 дня, считай, практически там. Выходили-то ненадолго. Но крайний день сегодня, вот под занавес, так сказать, просто порадовал. Редко я Славику говорит, Славик, наверное, думает, у нас всегда так клюет. Я говорю, нет, конечно нет. Это удача действительно повернулась к нам передом, а не задом. И действительно нам повезло, можно так сказать, потому что вот так вот одну за одной таскать щук, пусть она, скажем, не такая, ну, нормальные щучки, самые ходовые. И у нас сходы были. Да, крупные, трофейные были, сошли. Вот одну вот только поймали вчера, хорошенькую, и сегодня так одна более-менее была, тоже там где-то по 2 килограмма, где-то, наверное, 1,5. Рыбалка получилась, отдохнули замечательная. Несмотря на то, что потихонечку доставали и употребляли рыбацкий, все на месте, голова не болит, все свежо, никакого похмелья, никакой усталости, считай, все шикарно, все на высшем уровне. Готовили рыбу на природе, костров не разжигали, но тем не менее на газовой плите готовили. Вот сейчас даже жарится рыба. Что-то мы с усталости или что совершенно забыли то, что оставить рыбу на жареху, все посолили и все убрали уже. Потому что холодно, быстрее. Холодно действительно было. Нам так хотелось в избу, чтобы быстрее уже затопить печь, согреться. Я сейчас еще поддам жару, чтобы она... Одежда у нас вся сырая сегодня, просто все намокло у нас до трусов, в сапогах вода. Плащ немного спас, вот это, грудь до плечи, все. Остальное все сырое. Вот ниже пояса полностью, хоть выжимай, все было сырое. Но мы выстояли, и не зря, зато нам повезло с клевом, считай. Рыбалка удалась, это здорово. 8 дней пролетело как, ну, дня 3-4 примерно, да? Да, где-то так, да, дня 3. Здорово, все здорово. Время просто, я счастлив, я рад.
Это у нас, можно как сказать, вот как на весновке почти получилось. На весновке отдыхал душой и телом. Потом начались работы. Сейчас весенняя работа я сделал, закончилась. Начинаются летние работы. Это косить участки, это пропалывать грядки, это окучивать картошку. Работы хватает. Сейчас займусь вплотную сельхозработами. Естественно, буду день по ролику стараться выпускать, потому что 8 дней это как минимум 8 роликов. Ну что вам говорить, когда вы смотрите эти кадры, вы уже это все посмотрели. Так что все просто замечательно. Следующая рыбалка у нас, вы, наверное, сегодня уже слышали тоже, ожидается 10 августа. Ну, раньше, может, приедет Мазай, съездим с Мазаем. Кто еще там? Не буду ничего загадывать. Может, рядом с деревней куда-нибудь сгоняю там на свежак пожарить там. Может, коту там. Если будет время, конечно же, я буду выезжать, конечно же, будем рыбачить. А пока неделю как минимум я буду дома безвыездно, потому что очень много работаю. Оп. Света ушла. Ладно, друзья, в общем, ужинаем, ложимся спать. Завтра сделаем короткое включение, как сборы, как дорога. Постараемся найти еще груза от продольников, которые весной потеряли. В общем, все увидите, это будет завтра. Всем пока, всем до завтра. До встречи на канале Кроме Рыбак и на канале Сыктывкар Фишинг 11. Правильно сказал? Да. Вот так видней. Бурвой. Ой, пока. Поджаривается лучок, почищена картошка, все готово. В общем, друзья, готовим завтрак. Всем доброго утра, вернее уже день, время уже где-то 11 часов, наверное. Первым делом мы сегодня, то есть хорошенько выспались. Что там, села, я не вижу. 12:25 уже. Ну, что-то не показывает. Время 1:30 уже, мы только готовим завтрак, потому что мы сегодня планировали никуда уже не ходить. Рыбы мы поймали достаточно, а это опять время ловить, время чистить. Лучше спокойно отдохнули перед дальней дорогой, выспались. Сейчас приготовим завтрак, позавтракаем, хорошенько все переберемся, уберемся после себя. Вот взяли такой вот мешок мусорный большой, он уже наполовину. Ну, не наполовину, но часть. Сколько? 160 литров здесь, да? Да. Весь мусор берем и увозим, несмотря на полную загруженность лодки, увозим с собой. Всем советую, кто ездит куда-то на рыбалке или в дальние походы, делать так же. С собой привезли, увезти это несложно. Не надо раскидывать возле дома, по берегам. Вот сейчас мы видели тоже там на дамбе кто-то развел костер, 2 жестяные банки лежат прямо рядом с костром. Везде плавают бутылки, это тоже от того, что мусор. Если привез, будь добр, увези с собой, и все будет чисто везде. Вот пошел запах, жалко не передается запах жареного лука. Можно пулять уже туда картошку. Картошка нарезана соломкой, все готово. Опа, запотело. Я думал, что не влезет. Солить потом будешь, да? Как обычно. Масло налить, чтобы не жалеть, чтобы Масло налил. нормально масло, да? Вот так. Все, ждемся. Итак, приступаем к самому приятному. Это употребление пищи. А так как употребление пищи самых вкусных блюд, сделанных своими руками, а это у нас картошечка жареная с лучком, щучка не свежепросольная, не малосолка, а уже недельной давности, получается, просолилась она в леднике и полностью солененькая. В общем, приступаем, друзья, к завтраку. Приятного аппетита. Друзья, едим прямо вот так, не разрезая.
И посмотрите на Славку. Рубает щуку. Я, говорит, раньше, до этого, никогда ее в соленом виде не ел. Всегда жарил. Теперь млямкает и говорит, пища богов. Теперь, друзья, приеду домой, когда? Это уже будет завтра, я домой приеду. Возьму пивка холодненького, разливного, наверное. Сяду, достану щучечку, вот так же. Позвоню Гене, скажу, Гена. Но теперь ты понимаешь, что щука в соленом виде, особенно малосольном, тоже вещь, да? Ну, это своя, не магазинская, Ну, с всякими червячками. я говорю, это вот натуральная получается. И очень вкусная, я говорю. Хариус, конечно, на первом месте, но щука, она ничем не уступает в соленом виде, ничем не уступает хариус. Да любая рыба, того же язя достань, того же это печорская рыба, она вся вкусная. Просто язь более такой своеобразный привкус он. Я бы вот лучше язя ел не свежепросольным, а пусть он в кровяном рассоле настоялся, замариновался, и потом вот через месяц, вот тогда он свой привкус приобретает. А щука и хариус, вот сик, вот это свежепросольным намного, конечно, вкуснее. Просто вкус обалденный. Ой, красота. В ледничке он простоялся, получается. Это у нас вот эти щуки со второго дня, наверное. Или с первого. Холодные. Вот эта половинка с первого дня, помнишь, мы не доели? Ну да. Половинку вроде бы. Нет, первую мы съели полностью. Там хариус съели, да. съели. Это со второго. Угу. Это, наверное, с третьего дня. Наверное. Ледяная с ледника вообще обалденная. Крылышки хрустят, вот эти хрящики возле крылышек. Посмотрите, сколько в ней мяса, друзья. Ой, сколько вон там белого мяса этого, розового, такого, светлого. Ух, ням-ням. Вкусняшка. Я даже когда начинаю есть, я забываю про картошку. Но хлеб иногда это... на ложку-то. Вот тут вся лежала. Вот она, вот она. А, ты ее уже перебросил? Навернули, пожарили целую сковородку картошки, думаю, что осталось уже все. Не знаю, сидим, не сидим. Можно будет с собой взять, если что, по дороге, может. Не знаю, как у нас дорога будет. Но по планам, если успеем, надо... Слушай, успокоилась. Хорошо, не, вечер есть. Но не ураганный то. Дима, знаешь, что сказал? Вчера с этим вот ураганным ветром, что деревья-то ломало, пока мы на речке было. Ну? Это нам повезло, потому что вот та яма, где мы рыбачили, она получается в повороте реки как раз. Река делает поворот, и получается, если дует северный ветер, нам дует с леса. И получается, лес задерживал. Лес с севера, получается, и нам как бы дуло слева, вот, ну, сбоку, заметил, да? Нас постоянно от берега. Да. А вот в этом месте он, получается, прямиком дул с севера, а и тут как коридор. И у Димы лодку с берега утащило метров на 200 с якорем. То есть нас могло бы перевернуть нафиг. Ураганный ветер. Тут мы-то ринулись сюда поначалу, убежать-то от ветра. Это хорошо, что мы потом передумали и поздно, не сразу рванули. Нас бы нахрен этой волной перевернуло бы, если бы мы на эту прямую бы вышли вот после поворота. Да. Река-то вон поворот делает, заметил, да? Да. А мы до поворота, получается, не дошли. Если бы мы вышли за поворот и напрямую, вот эти вчера-то вечером вон какие волны были. Это нас еще, Бог спас еще. Остановил нас. Вразумил, так скажем. Ну там уже дождь прошел. В смысле, если бы мы сразу пошли перед ураганом, мы в самый ураган бы и попали бы сюда, не доехали бы. А тут решили остаться там. А, что? Как раз хорошо начало просвет появляться уже, да? Ну, решили, зато и половили, и, ну, все получилось по феншую, как бы и не перевернулись, не утонули, и рыбу наловили. Наловили хорошо, да. Классно. Классная рыбалка получилась. А сегодня даже решили никуда не выезжать, сегодня просто отдыхаем, балдеем. Первый день, первый день выезда, это ладно, там не отдых, там это суматоха получается. Кто первый день уже поймали? Да, полудерочка почти, понимаешь? Причем сразу же, еще не выезжая на реку. Ну, даже не резали, потому что что ее резать и возвращаться, когда можно так и жирок со шкурки. С мяском, да? Вообще обалденно.
понимаю, кто сидит в ресторанах, там кушает красную рыбу палочками, там, ложечками, вилками, смотрит на нас сейчас, наверное, и думает, блин, дикари, блядь, да? А нет, там же они сейчас, как его кушают, этого, судака, сейчас же судак под этим, под всяким соусом. А тот народ, наши земляки и вообще простой народ, кто вот ест вот свежепросоленную рыбу, картошечку, Свою же. Картошечку, не магазинскую, не химическую. напитки приятные, он по-любому поддержит нас и поймет, и знает, как это вкусно. Так что, друзья, мы не только отдыхали и балдели, мы просто наслаждались еще вкусной пищей. Да. Ну и трудились. Да, труд, конечно, это большой, особенно чистка рыбы. О, точно. Чистка рыбы, вон Гений все показываю. У меня пальцы все прям от этого, от окуня. Труба болят, прям жгет. Вчера заливал перекисью водорода, аж кипит. Вот это все тут. Все раны кипят. Короче, ну не с привычки. Я тоже привык, всю жизнь ловит их. Всю жизнь он их чистит, он их и заготавливает, и все. Ну как бы для себя, для семьи. Да, при чистке-то редко. Обычно, знаешь, вот у меня супруга делает, перчатки одевает и в перчатках. Когда много. Очень много ранений, когда ты рыбачишь на сетке и попадает окунь. Это все, это вся рука порезана у тебя, когда цепляешь. Ну что, приеду домой, рано вылежу, и будет все хорошо. И поедем на сплав. Славка на сплавку. Славка на сплавку, да. Поеду. Ну, у нас тоже будет рыбалка. Недельку-то, наверное, ну не выдержу, наверное, недельку. Я все равно куда-нибудь да съезжу, наверное, на жареху. У тебя около дома кульвер. А туда, на перекат через острова. Там мелко, правда, блин, на веслах как-нибудь, может быть. Так что так вот, друзья, вкусно мы кушаем. Очень вкусно. Попробуйте. Посолите щуку. Если у вас, конечно же, щука чистая, без червей всяких там. Кто не пробовал. Ну ладно уже, 3-4 дня пусть подсолится хорошо. И вообще она полностью. Когда малосолка, все равно возле позвонка со спины немного не досаливается. А, почему? Если нарезать и в рассоле, то у нас быстро. Да, же. в рассоле. В соленой воде, да, банку накидал, залил, порезал кусками, все. Она просаливается вся махом. А так вот шкуре, конечно, надо, чтобы 3-4 дня она просолилась. Да и тоже такой это вкус такой получается, вот даже вот когда мы с тобой солили быстро, там малосолку-то эту делали. Ну, быстро солку. Ну, свой привкус, да. Да. Сладковатый такой, да, там вот около этого хребта. Ну и что, очень вкусно. Это вкусняшка. Все. Ну и дальше сделаем небольшой перерыв. Потом, когда все соберемся, сделаем короткое включение. Ну что, друзья, вот и пришла пора прощаться с нашим деревенским, старинным деревенским домом, стены которого видели не одно поколение. Вон даже можно, судя по фотографиям, понять, сколько лет этому дому. Тут выросло не одно поколение. Тут 19-й, а может быть даже и 20-й, а может быть даже 19-й год. Все прибрали, все убрались, оставили продукты. Вон сумочки, кое-что оставил я из одежды, полотенце, спальный мешок свой оставил. В общем, подмели, все убрали, прибрались. У нас получился здоровенный мусорный пакет. Оставляем, говорим спасибо этому дому и до свидания. Мы сюда скоро вернемся. Забираем рыбу. Забираем нашу баночку. Вот эти дайдеры возьмешь, Слав? Угу. Баночку, дай руку возьму. Все, закрываем. И спасибо тебе, домик. уходим, уходим, уходим. Так, пока здесь оставлю. Сейчас закроюсь. Вот и все. Все закрыли. Вспоминается песенка у Евдокимова. Деревянный, замшелый, убогий,
покосившимся напрочь крыльцом. Здравствуй, домик у старой дороги, домик дедушка с добрым лицом. А мы говорим этому старенькому домику до свидания. Вот такая вот. Покосился уже, наклонился к печоре матушки, фундамент прогнил, как бы отдает последний поклон. Недолго этому дому уже осталось. Кто-то мне писал в комментариях, почему вы его не ремонтируете, почему то, почему это. Скажу вам всем, друзья, так. Это не наш дом, это дом у дедушки Дмитрия, который здесь проживает с родителями в этом селе. Дом этот не продается, не покупается. То, что он пустил нас переночевать, огромное за это ему спасибо. Ну, доживает свой век, скажем, домик так. И мы не хозяева, чтобы что-то либо решать. Пустили нас переночевать, мы переночевали, оставили за собой порядок, убрали весь мусор, свой мусор, то, что привезли. Даже забрали тот мусор, который не наш, который оставили другие, которые, видать, заходили. В общем, у нас получилось пол мешка 160-литрового. Сейчас я все это вам покажу. Это несмотря на то, что у нас лодка перегружена. Все это везем в поселок Троицко-Печорский. Это сначала на лодке отвезем, потом перетарим в машину, отвезем на машине и выгрузим в мусорный контейнер. После себя оставляем только чистоту. Вот Славка толкает прощальную речь, которая будет говорить на своем канале. Так что, друзья, заходим по ссылочке к Славке на канал, подписываемся. Вам это ничего не стоит, а Славику будет приятно. У него подписчики растут очень медленно. За время рыбалки зашли на рыбалку, у него прибавилось 2 подписчика, и то он рад этому. Так что заходите, смотреть, не смотреть, это ваше дело, но сделать подписочку, я думаю, не трудно. Славику будет это приятно. У него мечта 1000 подписчиков. Давайте поможем подняться хотя бы до этой отметки, а потом уже дальше пойдет. Самое сложное — это набрать первую 1000. Вот. Толкнул последнюю речь. Все сказал. Славка побрился, как младенец выглядит, лицо как попа младенца. Не то что у меня заросшее. Ты местный, мне ехать далеко. Меня дома не примут, не узнают. У тебя в автобусе там девки, в городе девки, блин, все правильно, блин. Это точно. Ну все, до свидания. Старинная деревня, которой уже 300 лет, может даже больше не может, а больше 300 лет уже. И до свидания. Скажу вам, что поднялся уровень воды. Лодка наша плавала, и это тоже с одной стороны очень хорошо. Ну вот да, вот этого протоки вот не было, целиком было. Это тоже хорошо. Нам будет проще ехать. Не будем задевать на моторке. Все, вот наш мусор. Еще и с лодки закидаем сюда дополнительно. Так что пошли загружаться. Погодка прелесть, да, как будто и не было вчерашней. Хоть вода немного поднялась. Теперь безопаснее ехать будет.
приездом, Славян. С приездом. Вот это наш мурдяк, рыба, сумки. Ну, мне кажется, немножко даже меньше стало, Меньше, да? Нашел вот на берегу вот такую вот детальку. Вот пригодится вот эти части для роликов, для лодочного прицепа. Взял с собой. Лодка пустая, легонькая. На всех парах еду. Выгружаюсь в лодку. Приезжаю сюда на автомобиле, чтобы не таскать все на себе. Загружаемся и на полных парах едем в Троицко-Печорск. Там съездим в поселок. Ну и Славка 9 часов поедет чух-чух на родину. Чух-чух, да. Видите, счастливый, как, блин, бритый, счастливый, как будто на курорте побывал, да? А где я был? В отпуску? А в отпуску как на курорте. Всё. Ну вот мы вовремя успели, как раз тютелька в тютельку, без 15. Вот. Да. На этом автобусе Славик поедет домой. Здорово. Спасибо тебе большое. Довольный, как кот. Конечно, че. Все. Рыбалку удалась, вообще красота. Так вот, вот так вот, вот так вот. Все. Это не последняя поездка. Ему понравилось, он еще приедет. Еще приедем. Еще и весной приедем. Все, давай, пока-пока. Ну. Все, давай, пока. А вот это Пашка. Паша, хочешь быть звездой Ютуба? Иди, звезда Ютуба. Весело. Все, поехал. Друзья, это подтверждение того, что мы мусор привезли именно до мусорки. Пару кадров. Если каждый будет делать так, наша река, наш лес будет в чистоте и в порядке. А теперь точно всем пока. До встречи на канале Комим Рыбак. Скоро будут новые приключения.